Следующая остановка – Новодачная. В пригородных поездах и на МЦД ношение масок по-прежнему необходимо. Это обязанность каждого из нас. Новодачная. Для выхода с платформы приложите карту «Тройка» к валидатору. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Долгопрудная.
Долгопрудная. В пригородных поездах и на МЦД ношение масок по-прежнему необходимо. Это обязанность каждого из нас. Пассажиры первого диаметра. Внимание!